Ребята, к какому празднику готовимся? К Новому году мы готовимся. Вот такие цветные льдинки наш паровозик повезет кому в подарок? Дедушке Морозу. Дед Мороз готовит вам подарки? Да. Вы ему письма писали? Да. А мы будем что готовить? Учить стихи, песни, да? Открытки. И вот такой вагончик из цветных льдинок. Подарок Дедушке Морозу. Пришла сегодня в город художница Зима. Раскрасила оленей, раскрасила дома, хрустальные сосулицы развесила на улице, а ивы над прудом покрыла тонким льдом. Затем взглянула с крыши Зима на город наш и молвила чуть слышно: ну что ж, неплохо вышло, хоть рано. С утра новогодних дел гора. Нужно снежной бахромой ей украсить лес родной, для зверят пирог испечь и фонарики зажечь, а потом на праздник детям золотой лететь скорее. У Дедушки Мороза нам с Пашей понравится. Дедушка Мороза я попросила Дедушку Мороза датчиков. Я попросила Деда Мороза. Попросила папин с ладными прям волосами. А я у Деда Мороза попросила Тёмы 2 лего. Здорово. А я у Деда Мороза попросила куклу. А я у Деда Мороза попросила палочку волшебную и крылышки, чтобы они улетали. Я спросила тоже, как у Тони Шведовой игрушку, палочку волшебную и волшебные крылышки, чтобы они летали. Ну, молодцы. Передайте привет, помашите Дедушке Морозу. Ждете Новый год?